Przylega do basenu pływackiego i obejmuje kort do squasha i inne urządzenia. Przechowuje się tam rakiety tenisowe, kije hokejowe, jest też pomieszczenie do suszenia kostiumów. Охуеть. Пробок с первым снегом из Сибири. У нас реально снег хлопьями валит. Максим из Междуреченска пишет нам. Да-да-да, это правда. Тут опасный тип. Хотя быстрее, нахуй, проезжай.แล้วก็ฝากไว้ที่จุ่มให้ที่เกียรตินะครับ อุ้ยระวัง อุ้ยเฉียดกูนิดเดียวเอง You know I hate to hurt you, I hate to see your pain, but I don't know how to stop, I don't know how to stop. Нашел. Хуя, у тебя полбака, блядь. Ебать! О, как нас повезло-то, блядь.
Ёб твою мать! Что он творит? Ой, заебал. Народу, что гороху, премногое множество фам. Тихо, тихо, ты шабарь. Пристани и встречает гостей за... Блядь! Авария, блин. О! 상황. 자기 박았어. Что, мы до Новочеркасска, где мы там остановимся? Где вы меня высадите? Ой. Приехали.
Силы страны и гарантируют эту безопасность, в том числе и туристам. Ну и вот еще Опа, в заключение, пожалуйста. нужно сказать о ряде Ой-ой-ой. правил, которые необходимо Это лезет соблюдать, дура, я блядь. сначала Вот там это дура. Опа-на! Заебись! Заебись! Ông nội này tự nhiên ông chạy sao này. Chắc chạy xe quá. Блядь, дебил! Сука,